Не шевелись. Ты ничего не почувствуешь. Это все, что я могу для тебя сделать. Пожалуйста, прости меня. Господь простит тебя. Не лучше чаю или огненный напиток, чем учинять ли навредительство себе. Оставьте что-нибудь нетронутым для пыток. Он сказал мне: прилядь, успокойся, не плачь. Он сказал: я не врач, я твой верный палач. Уж не заполнись за три, давай отдохнем. Нам ведь все-таки завтра работать вдвоем. Чем черт не шутит, может, правда выпить чаю. Раз дело приняло подобный оборот, но только знаете весь ваш палач и рот. Вы, как вы можете представить, презираю. Он попросил: не трожьте грязное белье. Я сам к палачеству пристрастий не питаю. Но войдите в положение мое. Я здесь на службе состою, я здесь пытаю. Молчали, простите, счет веду головам. Ваш удел не ахти, но завидую вам. Кстати, я не шучу, я смотрю делово. Говори, что хочу, обзывай хоть кого. Он был обсыпан белой перхотью, как содой. Он говорил, сморкаясь в старое пальто: приговоренный обладает, как никто, свободы слова, то есть подлинной свободы. Я избавился от острой неприязни и посочувствовал дурной его судьбе. Спросил он: как ведете вы себя на казни? Я ответил: вероятно, так себе. Ах, проси, не прошу, важно знать палачу, что когда я вешу, я ногами сучу. Кстати, надо сперва, чтобы платье мили, чтобы павшая голова не валялась в пыли. Чай закипел, положен сахар под две ложки. Спасибо, что вы, не извольте возражать. Вам скрутят ноги, чтоб сучения избежать. А грязи нет у нас ковровой дорожки. Ах, да неужто ли подобное возможно? От миления всплакнул и лег ничком. Потрогав шею мне легко и осторожно, он одобрительно подсокал языком. Он шепнул мне: гу-гу, здесь кругом стукачи. Чем смогу, помогу, только ты не молчи. Буду ноги пилить, станешь ересь болтать, чтобы казнь отдали, буду дальше пытать. И ночь пред казнью о душе отдохновенно. А я уж утра дождаться не могу, когда он станет жечь меня и гнуть в дугу. Я крикну весело: остановись мгновение, и можно музыку заказывать при этом, чтоб стоны с вопрями остались на губах. Я признаюсь, питаю слабость к минуэтам, но есть в коллекции у них и Оффенбах. Будет больно поплачь, если не в моготу намекнул мне палач. Хорошо, я учту. Подбодрил меня он, правда, сам загрузил. Помни тех, кто казнен, а не тех, кто казнит. Развлек меня про гильотину анекдотом, назвав ее карикатурой на топор. Как много миру дал голов французский двор. И посочувствовал убитым гугенотом. Жалел о том, что кол в России упразднен. Был оживлен и сыпал датами привычно. Он знал так подлинно, кто дико казнен. И горевал о тех, над тем работал лично.
Раньше он говорил, я травишки рубил, я и стриг, я и брил, и с ружьишком ходил, тратил пыл в пустоту и губил свой талант, а на этом посту повернулась на лад. И, кстати, вспомнил дату смерти Пугачева. Рубил, должно быть, для наглядности рукой, а в то же время знать не знал, кто он такой. Невелико образование Палачева, порог на чашках тонкой змейкой сбивался. Он дул на воду, грея руки о стекло, об инквизиции с почтением отзывался и об опричниках особенно тепло. Мы гоняли чай, вдруг палач зарыдал, дескать, жертвы мои все идут на скандал. Ах, вы тяжкие дни, палачев стерня, да за что же они ненавидят меня? Он не поведал назначение инструментов, все так не страшно, а палач, как добрый врач. Но на работе до поры все это прячь, чтоб понапрасну не нервировать клиента. Бывало, только его в чувство приведешь, водой окатишь и поставишь у фонбаха. А он примерится, когда ты подойдешь, возьмет и плюнет, и испорчена рубаха. Накричали речей, мы за клан палачей, мы за всех палачей, или чай, чай, не чай. Я совсем обалдел, чуть не лопнул, кричал. Я орал, кто посмел обижать палача? Мешило веки мне предсмертная усталость. Уже светало, наше время истекло, но мне хотя бы перед смертью повезло. Такую ночь провел, не каждому досталось. Он пожелал мне доброй ночи на прощание, смахнул назойливую муху мне с плеча. Как жаль, недолго мне хранить воспоминания и образ доброго чудного палача. Как жаль, недолго мне хранить воспоминания и образ доброго чудного палача.